Судове засідання Дніпропетровського районного суду Дніпропетровської області оголошується відкритим. Розглядається цивільна справа за позовом Царьова Максима Олеговича до Майсєва Володимира Миколаївича про усунення перешкоди у користуванні права власності. Не признаємо цей тиск, коли біженці заселялися в цей будинок. При ряді учасників з присутствием СМІ жена Царьова заявила, що вона не визражає, щоб до закінчення цього конфлікту біженці проживали в цьому будинку. В этот же момент в дом приехали представители Царева, которые вывезли всю мебель и ценности, хотя в данном иске они сейчас заявляют, что там пропала часть вещей, якобы люди незаконно выпали на территорию этого дома. Суд уважает за необходимым тогда, радующийся на месте, задавильный заявленное клопотание, с урахованием того, что действительно представник, как зазначает у нас представник, подача ему потребен больше Интервалы, час для ознакомления с материалами, справой, чтобы не нехтовать правами. Студожея за неким платание задовольните по справе огласить перерыв. Кискому заявлению были поданы документы, которые свидетельствуют, что сын Царева стал собственником 12 14 этого домовладения, причем эта сделка была осуществлена. 20 11 2014 Очень интересно, как она была проведена, когда ни Царев, ни его семья не присутствовали на территории Украины. Вот. И таким образом он мотивирует, что он является собственником дома и просит выселить беженцев с этого бомбища. Никто не на сегодняшний день, ну и на вчерашний тоже, то есть не предъявлял претензий по поводу законности владения то есть дома царевов, то есть отторжение имущества и так далее. То есть дом остается, то есть как бы у них единственная проблема, то есть в связи с тем, что вот эта его активная позиция, то есть как бы на и причиненные людям ущерб и невозможность проживания на своей территории, то есть как бы сам под собой подразумевал проживание его там. То есть как бы была договоренность, что все коммунальные платежи будут оплачиваться семьей царева. То есть были по поводу охраны также обговаривалось, что мы не возражали, то есть как бы чтобы за домом продолжали присматривать там садовники, охранники и так далее, то есть вот поэтому сам по себе вот этот момент, то есть выселения, он вообще непонятен, потому что вроде как все моменты были обговорены